С нами на прямой телефонной связи Елена Броницкая, политолог. Елена, добрый вечер. Здравствуйте. Начнем, наверное, из последних новостей о заявлениях последних, которые звучат э, Соединенных Штатов Америки. А, звучат популистские, заявления в принципе о том что сша никогда не признает крым частью россии о том что а, россия с позором а, по сути проиграет войну на донбассе и так далее но в то же время мы слышим и другие заявления от тех же лиц например о том что а, Санкции считают, например, уже неоднозначным дипломатическим инструментом, и поэтому а, все-таки есть мысли о том, чтобы их ослабить. Вот как вы оцениваете новое заявление наших а, международных партнеров? Ну, смотрите, вот, ну, насколько прозвучала вот, вот, информация, что а, э, Совет э, Европейского Союза продлил санкции э, на 6 месяцев. То есть э, до 15 марта 2017 года. Но э, я так думаю, что э, Украина тоже должна нести какие-то лепты э, касательно вот э, и Донбасса и Крыма, потому что, э, к сожалению, Украина э, как бы ну ничего не делает за это время те, те э, моменты, которые она должна была внести. Э, и, и нужно забывать, что в 2017 году э, в странах э, Европейского союза пройдут ряд э, выборов, и поэтому в Украине э, украине есть очень мало времени до 2017 года, это максимум, ну, полгода, потому что э, э, скажем так, санкции также, также накладывают на какую-то экономическую вертикаль и uh, саму Европу, и тоже как бы невыгодно, потому что uh, она тоже теряет какие-то свои uh, дивиденды. А Украина как ну, в этом плане не развивается. Мы, только просто мы об этом говорим, но толку с этого, я, ну, на мой взгляд, я не вижу. Пани Олено, ну вот вы чуете вместе со мы, нами, что... Що... Візи скасують для європейських країн українцям, і це вже, ну скажімо так, на повний голос говориться. Якщо там раніше це ну, були такі там, певні умови, певні наради, то зараз вже конкретно називають число, день, місяць. Ну і рік зрозуміло цей, що от може проголосувати європейсь за те, щоб українці їздили без віз до його домівки. Ви це як прокоментуєте, як ви до того ставитеся? Чи правду при усіх наших негараздах і проблемах менталітеті ми готові їздити у Європу без віз і крокувати вже таким чином дуже, і дуже суттєвими кроками до європейського союзу? Ну смотрите, насколько я вот э, по, по информации, которая у нас уже длится, наверное, двух лет, э, в течение двух лет э, самое главное было для Европы, чтобы наша э, наши украинские власти начали борьбу с э, коррупцией, пока ведь есть только такие громкие заявления. Но на сегодняшний день я пока ведь этого не вижу. Никто никого не посадил. На протяжении двух лет люди, которые реально должны были уже быть в тюрьмах, они, у них была возможность, им дана была возможность выехать. Пока ведь я не вижу каких-то реальностей для безвизового режима для Украины. Потому что ряд ключевых каких-то вопросов Украина не разрешила, и мы, мы, мы к сожалению, видим только какие-то популистические заявления со стороны Украины. Пока мне э, трудно что-то сказать в этом направлении будет ли какой-то положительный результат, чтобы наши э, украинцы спокойно ездили э, за границу, чтобы не было никаких вот. Утіст з сторони. Патамість я не віжу, що дійсно якийсь положительний результат. Будем набудемо надіятися, як говорить, що надійсно уміряє последній, але к сожалению, на ну, умирає, я не вижу. Зрозуміло, дякуємо вам. Дякуємо. У нас була пані Олена Броницька, ми вимкнули її телефоном. Вона прокоментувала те, що ну, все ж таки. Що чекає Україну буде, не буде, але от Надія помирає останньою. Сказала вона. Ну дуже фаховий коментар, тому що без, без надії, без сподівання, мабуть, і не було б багато чого заявлено, і багато чого висловлено відтак не було б що обговорювати нам у цій студії.